светом призрачно-белым вырвало лошадь из табуна, шкуру черную вымазав мелом. Шкуру черную в розовых шрамах. Это ласки хозяйский след. Лошадь злится, стережет ушами, веревку привязи рвет. А когда-то была она вольной, ветер шалый брат звался ей, горцевала в степном раздолье и не ведала про людей. Ни веревка сломила волю, не касался шеи аркан, пес наведался в чисто поле, а хозяине пес рассказал. Про удобные теплые ясли, про вкуснейший овес и сено, про заботу, уход и ласку. До того он вещал вдохновенно, что, оставив некошенный лук, вышла лошадь к людским амбарам, и, надевши на шею хомут, человеку досталось даром. Трепетало ее сердечко, пока ласковая рука одевала на морду уздечку. Но вдруг в зубы метал мундштука, но вдруг тело сковали оглобли. Тяжесть груза на спину легла, лошадь скрикнула дико и злобно. Щелкнул кнут, кровь потекла. Пес смеялся, оскалив зубы, поздно норов показывать свой. Человек дернул вожжи грубо, будешь, Любушка, ломовой. Потекло время вязко и злобно, всякий раз от зари до зари лошадь тащит с грузом под воду и копытами меряет дни. Заупрямится, кнут взлетает, хлещут красные капли с боков. Тяжело вздохнет и дальше шагает, изгибаясь под грузом оков. На рассказ лошадям о песне, что поведал ей песий плут, отвечали: в другом этом месте, а у нас здесь все так живут. Где овес твой? Солома и сено, а от ласки спина вон красна, вместо яслей открытое небо. Но свобода нам не видна. Выпас кутает в саван луна, рвет веревку, не жалея кожи, лошадь черная средь табуна, но стреножены ноги, стреножены, плачет. Ей не сбежать никогда. Вот мораль, дорогие, хорошие, все мы лошади, как она. Все мы точно такие же лошади. Спасибо.